Стихотворение Байрона «Эмми». Читает Павел Беседин. «Барана стала, ты должна с любовником проститься нежным, нет больше радостного сна. Одна печаль пред неизбежным, пред мигом горестным, когда оковы страсти расторгая, в страну чужую навсегда уйдет подруга дорогая. Мы были счастливы вдвоем, и мы не раз с улыбкой вспомним о древней башне над ручьем, приюте наших игр укромном, где любовалась ты подчас притихшим парком, речкой дальней. Прощаясь, мы в последний раз на них бросаем взгляд печальный. Здесь, на лугу, среди забав, счастливых дней прошло немало. Порой от беготни устав, ты возле друга отдыхала. И дерзких мушек отгонять я забывал, любуясь спящей, твое лицо поцеловать. Слетался вмиг икрой звенящий. Катались мы не раз вдвоем по глади озера лучистой, и, щеголяя удальством, я залезал на вяз ветвистый. Но минули блаженство дни, я одинокий, как в изгнании, здесь буду находить одни бесплодные воспоминания. Тот не поймет, кто нелюбим, тоску разлуки с девой милой, когда лобзание мы длим, прощаясь той, кем сердце жило. И этой муки нет сильней конца любви, надежд, желаний. Последнее прощание с ней, нежнейшее из всех прощаний.